Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вновь мы приветствуем вас на нашем канале, который посвящен проблемам отоларингологии. Позвольте представиться, я Дуйкин Дмитрий Владимирович, заведующий Центром сомнологии при Институте отоларингологии. Мы занимаемся вопросами лечения таких состояний, как храп, апноэ во сне, которые сопровождаются остановками дыхания, дневной сонливостью и другими состояниями, о которых мы сейчас можем поговорить. Так вот, если мы вдруг спросим человека, храпит ли он скажет нет. А мы спросим его дальше, а останавливается у вас дыхание? Он тоже скажет нет. Но только я что-то постоянно днем спать хочу, ночью часто просыпаюсь, в туалет бегаю по-маленькому ночью 3-4 раза. Но совершенно никак не связываю эти состояния с тем, что я могу как-то храпеть или у меня появляются остановки дыхания. И тут на помощь к нам приходят наши вторые половинки, наши суженые, которые могут со стороны услышать такие состояния и первыми начинать бить тревогу о том, что состояние, в котором находится этот человек, довольно серьезное, и с этими проблемами надо обращаться к врачу. Так вот, что же нужно делать или что нужно заподозрить, когда какие симптомы могут вызывать подозрение на то, что у человека имеет место быть апноэ во сне, остановки дыхания. Ну, прежде всего, это храп. Более 90% храпящих людей могут иметь проблемы с нарушениями дыхания во сне, которые могут сопровождаться легкими, средними, тяжелыми состояниями. Далее уже идет остановки дыхания во сне, которые могут услышать окружающие человека, который спит, а может иногда и сам человек это понимать, когда может просыпаться от чувства нехватки воздуха, как будто, ой, он проснулся в таком панике, я чуть не задохнулся. Это тоже один из вариантов проявления этой симптоматики. Дальше пройдем на дневную нашу сторону нашего бытия. Это дневная сонливость. Как только вы чувствуете, что вы начинаете часто ощущать сонливость, особенно после обеденное время, когда работаете за документами, смотрите телевизор и уснули, едете в далекую поездку больше часа и клюете носом, это тоже говорит о том, что повышенная дневная сонливость тоже может говорить о том, что вы заподозрите нарушение дыхания во сне, которые могут сопровождаться вот такими остановками, которые, в свою очередь, приводят к снижению кислорода. Ну и, соответственно, мы имеем недостаток кислорода, гипоксию, когда человек у нас становится вялый, а отсюда у нас и дневная сонливость в дневное время. Дальше это когда мы можем просыпаться утром и ощущать утренние головные боли. Когда мы измеряем давление, и утром у нас нижнее давление, так называемое диастолическое, для общей популяции людей, выше 90 бывает. Вот есть 140, 120 и на 80, на 70. Вот если оно выше, нижнее давление 90, это тоже один из прогностических признаков нарушения дыхания во сне. Ночная полиурия, то есть мочеиспускание, частое мочеиспускание в ночное время более 2 раз за ночь, а иногда приходят пациенты, которые ночью ходят в туалет до 5-6 раз за ночь, это тоже один из основных признаков нарушения дыхания во сне и апноэ. Такие люди очень часто посещают урологов. Да? Куда же вы пойдете, если вы часто мочитесь по ночам? Кто у нас отвечает? Уролог. Вот. Но там есть немножечко такая разница одна. Если человек ходит ночью полным мочевым пузырем с хорошим остаточным принципом, что полностью сходил и часто это делает, то это немножечко другое состояние, не связанное с урологией, а можно заподозрить и апноэ во сне. Также, если у человека присутствует гипертоническая болезнь, когда он принимает более 3 и более препаратов для коррекции своего артериального давления, это тоже может говорить где-то в 80-83% случаев такая злокачественная гипертензия может иметь место быть при нарушениях дыхания во сне, апноэ сна. Ишемическая болезнь сердца, бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких, сахарный диабет, ожирение практически на первой линии подозрения должна быть у человека, когда
если вдруг человек страдает всеми этими состояниями, посмотреть, а не страдают ли я еще или остановками дыхания во сне. Также можно благодаря помощи окружающих понять, когда бывают такие ситуации, когда люди спят в санаториях, в поездах или в командировках, что другие люди, или в стационарах также, в палатах, когда люди другие говорят, что товарищ, ах, ты храпишь так, что стенки, например, дрожат, или ты так храпишь, а потом у тебя остановки дыхания такие бывают, что мы не знаем, а ты умер ты или еще жив. Это тоже все характерные симптомы для того, чтобы забить тревогу и обратиться к врачам-сомнологам для того, чтобы провести диагностику сна, установить, имеются ли нарушения дыхания во сне, ну и потом предлагать какое-то лечение в индивидуальном формате. Вот, на этом хотелось бы закончить сегодняшнее видео, пожелать вам приятного сна без храпа, а если вы храпите или храпит кто-то рядом с вами, то просим пожаловать к нам на прием для проведения диагностики и лечебных мероприятий. Всего вам хорошего.